Могу я с тобой играть? Я не приручен. А как это приручить? Ты для меня пока всего лишь маленький мальчик, такой же, как 100 000 других мальчиков, и ты мне не нужен, и я тебе не нужен. Я для тебя только лисица, точно такая же, как 100 000 других лисиц. Но если ты меня приручишь, мы станем нужны друг другу. Ты будешь для меня единственной в целом свете, и я буду для тебя один в целом свете. А что я для этого должен делать? Надо запастись терпением. Сядь сперва вон там, поодаль, на траву. Я буду на тебя искоса поглядывать, а ты молчи. Слова только мешают понимать друг друга, но с каждым днем садись немного ближе. Вы ничуть не похожи на мою розу. Вы еще ничто. Никто вас не приручил, и вы никого не приручили. Вы красивые, но пустые. Ради вас не захочется умереть. Я пойду попрощаюсь с моим лисом. Прощай. Ты собираешься плакать? Прощай. Вот мой секрет. Он очень прост. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь. Твоя роза так дорога тебе потому, что ты отдавал ей все свои дни. Люди забыли истину. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручил. Ты в ответе за свою розу.